Здесь на этом камине мы будем делать под подом топки такую вентиляцию. Это я подсмотрел в Питере на старых печках финских. Там было применено такое решение для того, чтобы забирать в помещение то тепло, которое отдает под топки. У нас здесь будет тоже подовый камин, и под будет нагреваться снизу. И вот через эти два вентиляционных окошка, один здесь, а второе окошко здесь будет. Решетки потом поставим, ну, когда отделка будет. Через эти окошки будет воздух входить и выходить, нагреваясь там под подом. Я ни разу, ребят, так не делал и очень сильно надеюсь, что это сработает. По крайней мере, на старых финских печках это почти что на всех сделано. У некоторых печей были здесь входа, а выхода были выше, то есть воздух проходил еще и вдоль стенки. Но у некоторых было именно так, что есть внизу только два окошка с решетками, а вдоль стенки уже не шел воздух. Я думаю, что это будет хорошо. Oikein hyvä.